первой столице Крымского ханства, древнем Эскихиреме, носящем когда-то имя Салхат, на протяжении 30 лет работает литературно-художественный музей. Экспонаты музея – свидетели истории одного из самых интересных городов полуострова. Говорят, Салхат в древние времена своей красотой и богатством мог соперничать даже с Багдадом. В музейной экспозиции представлены результаты многолетних археологических раскопок на территории города как античных времен, так и средневековья. Частые гости музея – художники, мастера декоративно-прикладного искусства. Вот и на этот раз в рамках выставки «Творческие мастерские» был презентован проект «Огни Салхата». В экспозиции выставки самые разные стили и техники, новые впечатления, новый взгляд на древнюю столицу Крыма и ее современность. Две работы представлены сегодня на выставке. Крымская школа, стиль, реализм, импрессионизм. Из-за этого меня больше вдохновляют такие более малоизвестные сюжеты. Куран-капе, кисеты, подушечки с неповторимым и уникальным крымско-татарским орнаментом, пережившим века. Автор этих работ – талантливая вышивальщица Диляра Сулейманова. Bu duvar yastık men ularni bağışladım nağışçı markerli bitamlarının hatırasına Yeşilada deb adlandırdım. Nerede yaşamazsak bile yeşil adamımız, ana babalarımızdan kalgan emanet başlarımızda altın korona kibik altın. Bilmiyorum korona nasıl netleyecek? Altın korona. Где бы мы ни жили, наша земля, завещана нам нашими предками, мы ее чтим, как наша золотая корона на нашей голове. Известный художник Нурий Якубов живет в Эскихиреме. Красота крымской природы, пейзажи родного города и уникальные памятники истории – это то, что постоянно вдохновляет его, заставляя биение сердца переносить в движение кисти и игру красок. Представлены две работы. Одна работа – это посвященная Кариизу, а вторая работа – это старокрымский пейзаж, да, улочка, ведущая к мечети Узбека. Мечеть Узбека – это, вы понимаете, что это такое? Наше самое старое, самое древнее, самое родное, куда я хожу по пятницам, обязательно в мечеть. Организаторы выставки форума «Огни Салхата» говорят, основная цель проекта – сохранение редких видов ремесел, приобщение подрастающего поколения к истокам народной культуры. Посетить выставку можно до 28 февраля.